4 ноября 2022 год. Начался очень сильный снегопад. Похоже, это уже все. Приходит зима. Приветствую вас, зрители, гости, подписчики YouTube канала Русский Тяжеловоз. Табунное коневодство. Отправились на поиски табуна. Всю ночь отслеживал по GPS. И сейчас с утра ищем табун. Ну, вернее, мы еще не искали. Едем по прямой линии к табуну, к тому месту, где был последний раз сигнал от маячка. А он был утром в 9 часов. Сейчас где-то 11 уже. Подъезжаем к табуну. Буквально за этим кустом стоит табун. Сильный снег, вообще видимость метров 200. Малыш сегодня уже лучше, уже не так кашляет. Может, разок только покашляет все в начале. Так, сегодня большой табун здесь. Сейчас всех посчитаем. Будем надеяться, что они не разделились. В общем, сегодня табун погоню поближе к деревне, потому что сильный снег, и передают его прогноз, что он будет идти весь день и, возможно, даже всю ночь. И чтобы не получилось чего-нибудь такого, надо их обязательно поближе к деревне. Просто может всяко быть. Вдруг чужой жеребец прибежит, заберет себе каких кобыл, след накроет, потом ничего не увидишь. Да, это наши лошади. Все нормально. Да, все. Зима пришла. Если, как обещает прогноз погоды, 10 миллиметров. К слову, на 1 квадратный метр это 10 литров воды. Но в виде снега это будет примерно 10 сантиметров толщина снежного покрова. Примерно. Ну, в зависимости от плотности снега. Это прилично. Ну, наверное, все здесь. У меня как-то уже глаз натренирован. Я раз только по взгляду. И сразу могу сказать, все здесь. И когда даже вот голов 5 не хватает, сразу говорю, все, не хватает. Пересчитываем, да, точно не хватает. И уже в последнее время были такие случаи, когда жеребцы все оказывались в одной половине, а другая половина вообще без жеребцов и оставалась одиночная. Хо-хо! Потихоньку погоню. Сейчас время где-то 11 часов. Километров 20 мне гнать. Ну, потихоньку даже шагом. Часам к 4 дома буду. Жеребенок Мишка. И кобыла Машка.
Гнать лошадей легче, когда снег дует им в хвост. А когда в морду дует ветер, снег, не угонишь. Они встают, разворачиваются задом и стоят. Оу! Ласточка. Вот тоже ласточка кашляет. Вот 1 год было такое. Все лошади кашляли. Например, 1 неделю, и все прошло, потом затихло. Так, суффикса увидел. Баланса и лакмуса еще нужно увидеть. Вообще просто мощный снег пошел. Хоу! Арабская ночь. Хоу! Амур. Вот Словения одна только не выправилась. Надо будет в ближайшее время провести глистогонку и все. Уже самого лета ничего делать не буду. Видите, кашляет. Мексика вот сейчас кашлянула. Лена кашлянула. Чем-то они болеют. Боря мне вчера тоже звонил, говорит, лошади кашляют, что такое? Я говорю, ну вот чем-то заболели таким. И лошади болеют. Оу! Еще хорошее спасение, когда наступает сильная пурга, для лошадей служит лес или густой кустарник. Они заходят и пережидают непогоду. Оу! Но это не говорит о том, что они там стоят голодные, потому что там тоже под ногами есть трава, и они от безвыходности ее кушают. Стоят, лижут. Это я тут соль насыпал лошадям. Прям по полевой дорожке. 30 килограмм насыпал, но они вообще ее не ели. Простая пищевая поваренная соль. Столовая. Ну вот сейчас немножко стали кушать. Чтобы прикормить их к соли, я добавил овса. А так оно не видно им толком со снегом. Сейчас зимой, когда будет все замерзшее вокруг, водопоев не будет, и из воды они будут в основном получать только снег. А снег, как известно, это дистиллированная вода, где нету соли вообще. И у них в организме будет происходить дефицит соли. Вот в этот момент уже необходимо им будет давать соль, чтобы они могли ее помаленьку кушать и восполнять свои затраты. Это также влияет на их состояние, на здоровье.